Всем хай. Есть такая деталь. Надо сделать черновую выборку середины. Буду писать параметрическую программу. Для начала вызовем инструмент. Подачку побольше сделаем, чтобы быстрее работало. Чтобы все рассчитать, надо сделать рисунок. Здесь у меня угол, здесь радиус. Нарисуем. Это у меня находится 0 в середине детали. Это крайнее положение инструмента. Слева на углу, справа на радиусе. Надо забивать исходные параметры, что нам дано. Черновая выборка, значит работаем по Z. Как обычно, решетка 1 будет старт. Забываем писать комментарии, потом разбираться будет легче. Решетка 2 у нас будет шаг. Сделаем побольше, чтобы меньше линий было. Комментарий. Решетка 3 конечный Z. Z определились. Теперь решетка 4 припуск. Делаем пока 0, потому что легче просчитываться будет. Будем делать выборку между крайними положениями. Шагом решетка 5. Шаг реза. И еще. Здесь должно быть отверстие для захода фрезы. Как это сделать, выбирать вам. И я могу просто прикинуть, на каком иксу можно сделать от инструмента. Ну, например, 70 миллиметров. Решетка 6 равнее 70 миллиметров. Это вход по иксу. Теперь запишем радиус инструмента. Радиус инструмента и радиус зуба. Мы не будем ограничивать себя в выборе инструмента. Или с радиусным зубом, или головка с радиусными вставками, или цилиндрическая фреза. И радиус зуба у меня будет пока 0. Так, вернемся к рисунку. Для расчета угла мне надо знать точку, от которой он отсчитывается. Это может быть верх, низ или любая точка на углу. Лучше для рисунка, для расчета брать ее внизу, чтобы все расчеты были в плюсе. Желательно, чтобы на минус ничего не уходило. Тогда проще будет искать ошибки. Задаем точку угла. Например, вот этого. Ну, судя по рисунку, этой точки задаем. Это будет решетка 9. Возьмем 40. Х угла. Тогда решетка 10 будет Z.
Z у меня здесь наверху. Всегда беру нулевой Z вверх детали. Оптимально верхняя точка детали. Z возьмем минус 30. Решетка 10. Это Z угла. И теперь сам угол от вертикали. Это у нас будет решетка 11. Например, 30. Угол 30. Здесь все обозначили. Переходим теперь к радиусу. Ну, обычно мы знаем центр радиуса. Нам для расчета он и нужен. Поэтому задаем, где находится центр этого радиуса. Это решетка 12 будет. Ну, 125. Потому что у меня там заготовка 250 в симуляторе. Это x радиуса. И центр радиуса. Ну, возьму минус 50, как на рисунке. Z радиуса и сам радиус. Корректор 14, решетка 14 равен 60. Это сам радиус. Параметры забиты. Сделаем пропуск. Теперь, чтобы легче рассчитывать, надо обозначить все эти параметры на чертеже. Здесь я еще ввел решетка 5 шаг выборки. Вот фреза смещается на этот шаг и до правого крайнего положения. Для начала запишем те размеры, которые никогда не будут изменяться, но нам нужны для расчета. Это радиус, расстояние от центра радиуса фрезы до обрабатываемой поверхности. Это у меня будет решетка 20. Это у меня будет радиус зуба плюс припуск и еще комментарий. И такой же радиус для радиусной стенки. И она будет состоять из коррекции решетки 20 плюс радиус закатки. Это у меня решетка 14. Теперь будем делать цикл по Z. У меня сразу после while будет отнимание шага. Значит, вначале надо прибавить шаг. Теперь забиваем while. И отнимаем шаг. Все. Теперь решетка 1 равен начальному значению при установке параметров. И сразу запишем ограничение на последний Z, на решетку 3. Если решетка 1 будет меньше решетки 3, то решетку 1 приравниваем к решетке 3. Теперь рассчитываем решетку 22. Это x фрезы слева.
Как она рассчитывается? У нас известен даты. Здесь известно и известна точка угла. А нам надо отсчитать x от точки угла. Сначала этот катет, потом этот, потом решетку 8 и прибавить решетку 7. Значит, нам надо рассчитать z этой точки. Решетка 1, прибавить решетка 8, отнять решетку 20, умноженное на синус решетки 11. Это вот этот катет. Решетка 22 равен на синус решетки 11. Это мы получили z этой точки. Теперь, отняв z этой точки, мы получим вот этот катет. Отнимаем решетку 10. Получили этот катет. И теперь можем получить этот катет, умножив решетку 2, вот это значение, умножив на тангенс решетки 11. Тут скобки закрываем. На тангенс 11. Это мы получили этот катет. Теперь находим решетку 22 окончательно. Это вот решетка 22 в скобочках, это проходящий размер. Теперь будем эту находить. От решетки 9 отнимаем решетку 22. Опять решетка 22 равна решетка 9 отнять решетку 22 плюс вот этот катет. Это 20 умножить на косинус 11. Одиннадцатого. Или эту точку, теперь от нее отнимаем решетку 8 и прибавляем решетку 7. Это у нас будет x угла. Рассчитали. Положение левое крайнее для фрезы. Теперь будем правое рассчитывать. Это у нас будет решетка 23. Как его можно вытащить? У нас известен координата по x точки с радиуса. Надо отнять вот это расстояние. Мы можем в этом треугольнике рассчитать вот этот катет. Для этого нам надо найти z этой точки. Это решетка 1 минус решетка 8. И от этого z отнять этот z. Решетку 13. Решетка 23 равен решетка 1. Это я уже сразу косинус добавляю. Сейчас это всю строчку сделаю. Вот, решетка 1 плюс решетка 8 минус решетка 13. Получили этот катет. Теперь, если мы разделим на гипотенузу, мы получим косинус этого угла. А арк косинус мы получим угол.
Поэтому здесь арккосинус стоит. И берем скобочки, делим на 21, получаем этот угол. Опять в скобочках этот угол, он проходящий. Опять рисуем 23. И нам теперь надо от решетки 12 отнять 21 умножить на синус этого угла 23. Теперь прибавляем радиус зуба, это решетка 8. И отнимаем радиус инструмента. Это решетка 7. И это у нас x радиуса будет. Крайние точки получили. Делаем первый проход. Будем фрезеровать сначала вокруг угла. Идем выход в решетку 6, заход по x. 0, x решетка 6, y 0. Опускаемся на z22, 43, z22. Длину инструмента я задействовал в самом начале. Вот оно. Т1 я стер, тут было. Так, и опускаемся на Z решетка 1. Теперь идем на решетку 22. Это первый проход, крайний. По кругу обходим этот угол по часовой стрелке. Тогда фрезу будет отбрасывать от контура. 2 и у меня будет равен как раз решетке 22. До центра этой окружности будет минус решетка 22. Сделали первый проход. Теперь надо выбирать мясо. Шагать к правому значению. Решетки 23. Тоже оформляем цикл. While. While будем делать решетка 22. Если решетка 22 меньше решетки 23. И до второго конца. Сразу прибавляем шаг фрезеровки. Это у меня будет step cut, решетка 5. Двадцать два равняется 22 плюс 5. Сразу ограничиваемся последним проходом. Забиваем if. Если решетка 22 больше решетки 23, тогда приравниваем ее к решетке 23. Идем в вновь рассчитанную x. И обкручиваем ее. Если мы пустим по G2, по часовой стрелке, то она будет на затяг работать. И в конце пройдет на затяг к этому контуру. Ее может на этот контур натянуть. Поэтому надо поменять направление. Сделаем G3. И x сохраняется, а и тоже будет минус 22. И конец
второй end 2. Прошли отсюда до сюда и поднимаемся. Поднимаемся опять на Z22. И он возвращается на первый while. И Z доходит до третьего. И уже этот while не срабатывает и идет дальше, наконец, первый. End1. Сразу тогда выход Z222, M5, M30. Все. Программу сделали. Теперь можно посмотреть, что получилось. Точка опускания идет сначала сюда и доходит. Ну, можно посмотреть. Вот первый обход идет по часовой стрелке. И пошел второй while уже против часовой стрелки. И пошел наматывать по Z. Все работает. Можно симулировать. Это я уже что-то тут отсимулировал. Здесь я уже радиус поменьше сделал. 40, 40, глубина 40, радиус 40 и центр радиуса тоже Z минус 40. Это из-за того, что 125 поменьше сделал. Шаг по 5, 14х. Заход по x уменьшил. Если было бы по-старому, то, наверное, был бы зарез. X ангелы Z. Чуть-чуть уменьшил. X, Z, точку Z поменял. X15, Z0. Угол остался тот же самый. Это по нулю идет. В принципе, лишний проход, но он позволяет оценить правильность программы. Вот, все получилось нормально. Немножко поиграемся с возможностями программы. Это у меня был шкив. Один момент. Я здесь обозначил второй 0. У меня получился внутренний конус, наружный радиус. Но если я 0 перенесу в правую сторону, то у меня получится внутренний радиус и наружный угол. И поэтому надо бить с минусами координаты центра этого радиуса и точки угла. Что я здесь и сделал. Т1 нам не надо.
Step 40 allowance step cut. Вот. X угла, X захода минус 75. Радиус инструмента, ну, 8, я даже не помню. 15 было. Да, рабочий диаметр 16. Радиус. Так, R зуба 0. X N же минус 125. Z 0. Угол 30 градусов. Для радиуса. Центр радиуса минус 15. Z минус 40. И радиус 40. Все. А все остальное запускаем. Он идет по часовой стрелке на затяг. А когда уже отрабатывает шаги, идет против часовой стрелки. Поэтому здесь может зарезаться. И он сначала, получается, проходит наружный контур. Вот он. Затягивает его на контур. Поэтому надо поменять на обратные. Вот. Поэтому меняем Т2. Это по часовой G3. Тут G2. И прогоняем. Сейчас все нормально. На отжим идет. Все. Мы закончили. Теперь для чистовых проходов надо взять отдельно программу для угла, пройти угол, и отдельно программу для сферы, и тоже пройти. И будет деталь готова. Всем пока, удачи!